Добрый день, уважаемые друзья. И снова приветствую вас на своем канале сам себе Бензомастер. Сегодня мы с вами вот на таком редукторе. Ну, как бы его разберем и посмотрим, попытаемся заменить пару шестерен. Значит, двигатель вращается, а нет передаточного отношения между двигателем, валом и инструментом. Ну, то есть я вот сейчас в редуктор вот так вот отвертку вставляю. И вот если вы слышите, то есть я вращаю один вал, а этот не вращается. То есть на шестернях слизаны зубья. То есть перегруз был инструмента и соответственно слезали зубья на шестернях. То есть если вы косите у вас появляется очень большая нагрузка. Особенно это очень важно, когда вы косите не катушкой, а косите различными насадками, вот типа таких насадок. То есть нельзя сделать очень большой, делать очень большой захват. То есть в данном случае косили камыш. Камыш очень твердый. Получается, что для камыша вот такой вот диск не подходит. Надо было использовать 40 зубы диск. 40-80 зубы диск. Тогда бы не было вот таких проблем. А так как использовали диск Четырехлепестковый для камыша он не подходит. Он подходит для грубой травы. Но ни в коем случае не для порослей. Вот такие проблемы и возникают. Так, вот я снял кожух защитный. И сейчас нам нужно достать шестерни. То есть для того, чтобы достать шестерни, нам нужно снять э, стопорное кольцо здесь и внутри вот там стопорное кольцо. Ну, начнем по порядку. Будем снимать стопорное кольцо. Это можно снимать э, стопорное кольцо либо специальными съемниками, либо можно узкогубцами это тоже делать. Вот можно такими, можно сделать вот такими узкогубцами. То есть можно разобрать. Вот мы находим стопорное кольцо. Сначала. Сейчас мы его посмотрим, где ушки этого стопорного кольца и соответственно будем его доставать так здесь я если честно говоря на этом редукторе я не вижу ушек но я вижу за то что здесь находится сальник обычно сальники сюда не ставят вот ну производитель этого инструмента решил поставить сальник Посмотрим сейчас. То есть с сальником я сталкиваюсь впервые на таких редукторах. То есть попробую каким образом. Вот накрутить гайку, зажать вот это в тиски и аккуратно молоточком подстучать. Может быть пойдет этот подшипник отсюда. Но вообще в таких случаях ставятся стопорные кольца. Обязательно ставятся стопорные кольца. Так, ну я сейчас попробую, потом буду вам рассказывать. Ну пока я еще выбивать не стал, давайте мы попробуем снять сальник все-таки. Вот так вот аккуратно отвертка между валом и сальником, и аккуратно его начинаем вытягивать. Так, вытянули сальник. Смотрю, вот под сальником, под сальником стоит стопорное кольцо. Вот это стопорное кольцо мы сейчас с вами снимем вот сейчас я его нахожу и сейчас его буду вот вытягивать я его вытянул вот оно стопорное кольцо опять же повторюсь что я с такой конструкцией когда стоит сальник столкнулся впервые ну наверное сальник поставил этот производитель для чего для того чтобы когда вы косите то есть влажную траву чтобы влага не попадала хотя если там стоит закрытый подшипник обычно влага туда не попадает так, теперь мне надо вытянуть вот этот вот вал. Для этого я накручиваю, накручиваю вот так вот гайку. Зажимаю в тиски и аккуратным подстукиванием по кругу я буду вытягивать сюда этот вал. Вот он движется. Бывает очень туго выходит. Но будем пробовать. Вот я беру молоточек и сейчас в тисках это зажму. Так, вот я выбил. Выбил. Что я вижу? Значит, вижу шестерню. Я вообще вот такую вот конструкцию я, если честно говоря, вижу впервые редуктора. Почему впервые? Потому что обычно, обычно э, в редукторе шестерня, которая сидит, она сидит не на шпонке, как здесь. Вот здесь вот шпоночный пас есть и шпонка. Да, вот она она, шпонка. А обычно сидит это все на шлицах шестерня сидит. Такая конструкция, она по-своему какая-то уникальная. Сейчас я буду пытаться. И шестерня обычно выходит очень легко. Вот эта вот шестерня, которая внутри. Ну, она сидит на этом валу. То есть она практически отсюда выходит свободно. В данном случае эта шестерня свободно не выйдет. Поэтому мне нужно выбить, получается, подшипник с шестерней отсюда. Для этого мне нужно снять вот там стопорное кольцо. Это стопорное кольцо, оно находится в глубине, поэтому снимать его придется. Можно вот ножницы заточить, можно вот такой вот пинцет хирургический, или зажим хирургический. Вот сейчас я буду искать и пытаться его вытянуть, потому что выбивается в эту сторону. Так, сейчас я смотрю, где у меня здесь ушки стопорного кольца и буду их его сжимать. Вот Одну ушко я вижу, ну соответственно вот рядом и второе. И вот теперь сейчас зажимом буду пытаться их сжать. Не совсем удобно это делать и вам показывать, потому что я не могу показать вам. Мне нужен свет просто. Так, вот я его поймал, стопорное кольцо. Вот я его вытянул. вот второе стопорное кольцо. И сейчас вот с этой стороны через какую-нибудь подходящую наставку. ну типа вот такой, потом другие будут, вот я выбивать должен подшипник. Он выскочил вообще элементарно просто. Вот смотрите. Все зубцы на вот этой части полностью слизаны. Посмотрим, что у нас на этой шестерне. Ну, на этой шестерне они тоже подлизанные, но в принципе эта шестерня еще, можно сказать, живая. Если я сейчас подберу вот такую вот шестерню, вот эту вот часть с квадратом, вот здесь квадрат, то тогда может быть они совпадут, может быть тогда можно поставить другую шестерню, потому что вот такую шестерню я вряд ли найду. Это коса электрическая стервинг. Это Leroy Merlin поставляет такие косы, ну и естественно вот такие редуктора с такими вряд ли найдется. Просто можно будет найти редуктор, скажем, похожий под квадрат и поставить его сюда. Он может быть не будет стыковаться вот с этим, с этим с этой посадкой, но тем не менее его можно будет использовать. Сейчас я попробую подобрать вот такую шестерню и проверить подходит она по своему зацеплению или не подходит. Смотрите, о чем я вам рассказывал, почему я сталкиваюсь впервые вот с такой, с такой вот посадкой на шпонку. Вот у меня есть пара э, пара для э, редуктора с квадрат, под квадрат, так. И вот от э, э, к счастью у меня попалась как бы не только пара, но и вот такой вот вал от похожего редуктора, видите? На этом валу шлицы. И вот, вот так вот шестерня сюда заходит. Вот эта конструкция намного лучше, чем вот конструкция с шестеренкой. Ой, вернее, извините, не с шестеренкой, а со шпонкой. Потому что здесь не в одном месте фиксируется, а полностью по всей видите, поверхности. Вот такой вот вал, он по длине одинаковый. И он точно так же сюда станет. Поэтому я, скорее всего, ну как бы у меня есть еще одна такая вот, видите, шестерня, которую я могу поставить э, за место вот этой вот. Потому что, в принципе, слезалась только одна. Вот. Можно поставить ее. И сейчас главное, чтобы оно не перескакивало. Но э, здесь может не подходить. Вот, здесь подходит. А вот под эту шестерню вот эта пара. Вот они. Вот такие. То есть я могу оставить как есть, оставить как есть, поставить на шпонки вот этот вот. Поставить шпонку и поставить, соответственно, вот эту вот шестерню. Вот таким вот образом она ставится. Вот так. Вот. Сейчас я подберу, может быть, другую шпонку. Но видите, есть свободный люфт. И при нагрузке эту шпонку может слезать. Здесь, здесь люфта вообще никакого нет. То есть вот это очень хорошо сидит плотно. То есть можно такой вариант. Сейчас если я посмотрю, подберу шпонку, то либо такой вариант, либо поставлю вариант как э, с другим валом. То есть есть два варианта. Сейчас я буду смотреть, какой из них мне лучше подходит. Вот два варианта у меня есть. Соответственно, пара сюда и пара вот сюда. Для того, чтобы э, нам переставить, нам надо снять стопорное кольцо. Вот здесь стопорное кольцо есть. Находится. Оно не такого типа, а просто как э, э, кусочек, как пружинки. Пружинище такое стопорное кольцо. Я, вот я его сейчас буду пытаться снять. эти стопорные кольца снимаются очень-очень плохо. Их надо с одной стороны и пытаться разжать, и с другой стороны его снять. Если эти стопорные кольца, которые идут достаточно просто, на которые идут вот с такими ушками, просто снимаются, то вот эти стопорные кольца снимаются очень-очень тяжеловато. Иногда они просто улетают куда-нибудь. Всего надо пытаться вот так вот разжимать. Вот я его снял. Вот оно стопорное колечко. Мне повезло, оно не улетело. Вот теперь съемником, съемником я снимаю вот эти два подшипника и буду ставить их на шестерню. Но сначала я, ну, во-первых, я возьму сейчас съемник, во-вторых, я поищу, если я у меня есть шпонка. Ну, вернее, шпонки-то у меня есть. Если здесь не очень разбита вот эта посадочная и шпонка будет держаться хорошо, то, соответственно, поставлю шестерню, которая есть. Сейчас я посмотрю и мы с вами сделаем это. Так, ну вот я подобрал шпонку. Ну и смотрите, вот сейчас я надел вот эту вот шестерню, да, на шпонку. И люфта нет. Вот теперь вот это, в принципе, будет работать, будет стоять хорошо. Мы это и соберем. Под нее вот есть как раз таки вторая ответная часть. И сейчас я сниму вот эти два подшипника съемником для подшипников. Так, для того, чтобы снять, без, ну, чтобы съемник не зашел туда вовнутрь. Сейчас вот посмотрю, насколько ну, он глубоко. То сюда можно поставить какой-нибудь винтик. Подобрать по диаметру и вставить его вовнутрь. Какой-нибудь винт. Даже можно вот даже вот такой поставить. Вот и сейчас я сниму подшипники. таким вот образом я их снимаю. Все, подшипники я снял. Подшипники в хорошем состоянии, поэтому их можно не менять, их можно поставить. Они закрытого типа. Вот между ними еще, смотрю, стоит какая-то дополнительная шайба. Сейчас я посмотрю по высоте, насколько они шестерни соответствуют. Они точно такие же. Вот две шестерни одинаковые, поэтому можно ставить, просаживать аккуратненько вот этот подшипничек. То есть маленьким молоточком, маленьким молоточком я это все делаю. Я просадил. И сейчас надо его глубже немножко посадить. То есть по, по внутренней обойме мне нужно стучать. Поэтому я, соответственно, либо возьму какой-нибудь ключик накидной. Вот. И аккуратненько-аккуратненько буду это все дело продвигать. Вот. Сейчас ключик хорошо подходит. И аккуратненько. Вот видите просажу. Просадил один подшипник. Ну, здесь вот стоит такая шайбочка. И, соответственно, второй подшипник я тоже аккуратно вот так же насажу. Все, подшипники стоят на месте. Шайба стоит. Но шайбу мне надо подправить, потому что для того, чтобы это все потом легко вошло. Шайба проставочная. Здесь Стоит для того, чтобы стопорное кольцо. Ну, движения подшипников не было, чтобы они очень плотно стояли друг дружки. Обычно, обычно тоже в обычных конструкциях, не ставят вот этих шайб. Просто подшипник друг к другу. Ну, здесь конструкция уникальная. Поэтому, как и все, в этом тоже есть уникальность. Так, ставлю стопорное кольцо. Вот подшипники стоят. Теперь мне нужно собрать этот редуктор. Но редуктор собирать, если обычный редуктор собирается каким образом? То есть сначала забивается вот эта часть, потом вставляется вал. Вернее, потом шестерня и вставляется вал. Здесь, так как он на шпонке, а не на шлицах, лучше это не делать, потому что может шпонка выпасть и все. Поэтому надо вставлять наоборот. Для этого я сейчас смажу редуктор. Его можно смазать либо. Специальным вот таким вот специальной редукторной смазкой. Вот. Но а, она, ну давайте да, специально. Либо можно литолом. Литол тоже подходит для этих целей. Вот наношу специальную эту смазку. Сильно многие здесь смазки не должно быть. Потому что если будет много смазки, этот редуктор будет очень-очень-очень сильно греться. Поэтому смазки здесь не должно быть с фанатизмом наложено. Так вот. Дополнительно смазку мы забьем через вот этот вот винт. Вот теперь сейчас я буду аккуратненько, аккуратненько простукивать. Простукивать. Все, вот появился такой звук, когда э, уже все стало на место и уперлось. Вот я проверяю, как оно все работает. Этот вал вращается, вращается хорошо. Вот теперь я могу установить стопорное кольцо. садил и сейчас продвину его вот так вот отверткой все оно защелкнулось захлопнулось поставлю обратно сальник который здесь стоял вытру его внутреннюю часть ну и смажу естественно внутреннюю часть вот так вот тоже по чуть-чуть нанесем на внутреннюю часть сальника смазки И сейчас аккуратно его туда просадим. Все. Посадил я обратно сальник. Проверяю еще раз. Все работает, все отлично. Вот теперь я вставляю. Смотрю. И вставляю вот сюда вот этот вот то же самое. Через наставочку я аккуратненько буду вот это все делать. Продвигать и проверять. Ну вот, смотрите, сейчас я вставляю отвертку. И смотрите, видите, все. Зацепление появилось, все нормально. Ставлю стопорное кольцо. То есть я его сначала вот так вот сюда направлю, а потом, соответственно, буду либо через надставочку его вот так вот продвигать до защелкивания. Проверю, защелкнулось оно или нет. Для того, чтобы убедиться, еще можно отверткой его проверить, стало оно на место или не стало. Сейчас проверим еще раз. Все, суперное кольцо стоит на месте. В принципе, проблема с этим редуктором решена. Все, зацепление есть. Редуктор вращается. То есть я здесь поменял пару шестерен. Причем пара получилась. Одна шестерня выжила. Вторая шестерня нет. Поэтому, в принципе, мне, мне удалось заменить только одну шестерню. И хорошо, что она подошла. Потому что могло быть нестандартная. Тогда пришлось бы мне, пришлось бы мне ставить шестерню. Ну, вот такой вот вал. Менять вал. В принципе, на этом видео все. Как дальше прикручивать редуктор к э, непосредственно в кожуху я показывать не буду. Вот. Мы с вами сделали эту работу. То есть мы поменяли шестерни. Шестерню поменяли в э, нижнем редукторе, в, частном, в данном случае, электрической. Ну, электрические и бензиновые редуктора сейчас в последнее время практически ничем не отличаются. Они очень-очень похожи. Все. Вам спасибо за внимание. До новых встреч. Подписывайтесь на мой канал в YouTube. Сам себе бензомастер.